Ребята, перегон становится все интереснее и интереснее. По количеству адреналина. Так, где-то километров 600, наверное, до Читы осталось. Но сейчас проезжаю участок, вот пошел мелкий снег. А я на летней резине. Да, снежок, ну, на камеру, может, не передается. Ну вот он пошел. Как дальше будет, неизвестно. Но кто будет перегонять авто в апреле, не рискуйте, как я. Купите зимнюю резину, не экономьте на своей жизни. И на ремонте потом своего автомобиля намного все дороже. О, что, гаишники что стоят? Ребята, кто поехал на встречку, вот сейчас дальнобойщики моргали, дали светом. Здесь, короче, протяженный участок со сплошной линией. И, видать, внизу стоят гаишники. Сейчас посмотрим. Так-то вроде никого не обгонял. Да, вон стоят гаишники на обочине. Фуру остановили на встречку, которая идет. Он что-то сейчас будет протокол на ней писать. Что-то бумажки, блядь, достает. А денек сегодня интересный. Вообще весь перегон интересный. А, кстати, снег зато кончился. Сейчас вроде не идет. Так, что, сейчас будем искать заправку. Одно деление осталось. Ну, пока лампа не горит. Ну, короче, сотку я еще протяну. Короче, проехал я 357 километров после заправки. Но, правда, 2 часа я спал при включенном двигателе, чтобы печка работала. Ну, съел он, но не должно много-то. Обычно мне бак вот прям на 550 всегда хватало. Сколько я вот уже 3 раза так и заправлялся, 550 километров проезжал. Ну что, посмотрим. О, Чита. 571 километр остался до Читы. Ну, снег местами еще лежит. Здесь такой холодный район, наверное. Потому что у Хабаровска, в Владивостоке снег практически уже нет. А здесь есть. Амурская волна подскочили. Ну, в этот раз мягкая такая. Так, температура пошла на плюс, уже плюс 3. Снег кончился. Ну что, жизнь удалась. Осталось нам только на заправку еще заехать. Ну и где-то в районе, может, через 2 часа можно уже на обед заехать.
Опа. Прыжочек. А здесь прям какое плато. О, река какая-то. Река Давенда. Во льду вся. Узенькая, но, видать, глубокое русло. Конечно, красивая природа здесь. И я как рыбак, вот когда мимо речки проезжаю, эх, сейчас бы мне удочки, да посидеть на бережку, но времени нет. Ладно, держим путь дальше. Кафе «Маяк». Не знаю, мне у Коляна больше понравилось. Сейчас поднялся сильный ветер, такая пылища. Просто не жесть какая-то. Так, мой танчик. Вот так морду. Да, дешево и сердито. Кафе «Маяк». Рядом заправка. Поверните направо. Приезжал сюда только ради бензина, потому что вовремя не заправился. Думал, будет по дороге, а по дороге ничего не было. Короче, как-то так. Ладно, продолжаем поездку. Сейчас прислал СМС МЧС по краю объявлено штормовое предупреждение, ветер от 25 до чуть ли не до 30 метров. Вот, что-то прям жесткое сегодня будет твориться. Ну и надеюсь, в эту непогоду я не попаду. Так что надо быстрее выбираться отсюда. Сегодня у нас Чита. Я думаю, проедем ее. Ну а дальше посмотрим. Но в планах проехать, я думаю, не меньше, чем вчера. А вчера, я напомню, 1700 и плюс 300 километров. Это за вечер среды. В общей сложности 2000 километров. Ну и сегодня вот. Ну сколько получится? Что загадывать-то? Гадание на кофейной гуще. Это не для меня. День пройдет, а там посмотрим, сколько сегодня пройдем. Какой красивый вид. Здесь снега совсем нет на этой стороне. А на этой еще есть снежок. Здесь прям лето, можно сказать. Красивый пейзаж. Да, ветер начал чувствоваться. У машины Toyota Tank большая парусность, когда сильный ветер. Вчера вот я ехал, думаю, да что же у меня расход начал увеличиваться. Оказывается, ветер был встречный, и прям машину здорово тормозит, и двигателю надо больше уже расход бензина, чтобы преодолевать сопротивление этого ветра. Вчера где-то у меня даже 6,5 расход был. Ну, сейчас вечером потом, и вот ночью я сегодня ехал, расход опять до 6 опустился. Ну, сегодня посмотрим. Это пока расход. Сейчас переключу. 16,3 не фокусируется. 16,3.
Пейзаж изменился, леса пропали. Где-то вдалеке сопки остались, но они не покрыты лесом. И леса вокруг нету. Поля, степи. Лес пропал. Сильный боковой ветер. Эту машину то и дело приходится удерживать. Ну а так солнышко. Температура 10 градусов на улице. Бродячие собачки бегают. Чита прямо. До Читы где-то 310 километров осталось. А, вон указатель. Сейчас посмотрим. Да, 313. 313. Не намного я ошибся. Ничего, он сегодня проедем. Средняя скорость 90 км в час. О, впереди дождь идет. А что такое? Как дым? Ну, наверное, это не дым, что-то пылище. Это ремонт дороги, что ли? Что-то не пойму. Что такое? Вот такой бешеный ветер. Здесь свалка. Со свалки весь мусор ветром гонит на поля. Смотрите. А здесь ничего не горит, просто здесь почва такая песчаная. И вот эту вот всю пыль гонит. Заправка, баракат. Это не знаю, рабочий, не знаю, нет. Ой. Это перекати поле, блин. О, какое огромное кладбище. Вот этот Мерседес, наверное, уже километров 100 едет сзади меня, только сейчас вот обогнал. Воксик. Красивая машинка тоже. А зад вот напоминает Toyota танк. Зад такой же, конечно, Вокси намного длинней, но задняя часть чем-то похожа на Toyota. Танк, Toyota Rumi, это одно и то же. Subaru Justy, Daihatsu Tor. Все одно и то же, только названия разные. И отличается, ну, решеткой радиатора, там, бампером. И небольшое отличие фар. А так вся начинка и внутри приборной панели, ну, и в зависимости от комплектации, ну, все одно и то же. Там вдалеке горы или сопки, как правильно, не знаю, наверное, горы. Сопки — это когда лесом покрыт. Хотя там тоже есть деревья. И вот смотрите, над ними тучи прям такие темные висят. И там вот видно, что идут осадки. Только не знаю, снег идет или там дождь.
Но видно, что прям вот осадки идут там стеной. Вот такая сегодня погода. Сильный штормовой ветер. Какой-то ненастье. Но пока надо мной все сухо. Ни одной капли ни дождя, ни снега не упало. Единственное, что мешает, это ветер. И вот такие вот волны, когда они кончатся, блин. Почему у нас до сих пор так не научились делать нормальные, ровные дороги? Ну почему, а? Кто знает ответ, напишите в комментариях. Почему у нас такое происходит? Почему в Японии там острова вот с ноготь на карте, блин. Ну там смотришь, все дороги как стекло, ровненькие. У нас же такая богатая страна и такие разбитые дороги. Что в Владивостоке, вот я оттуда выезжал, все разбито, там на трассе кругом идет ремонт, объезды. Что в Амурской области, что вот в Забайкалье, что в Пензенской области. Короче, везде. Уж не знаю, как в Москве. Может, в Москве более-менее ремонтируют. Но у нас пока я нигде вот не вижу. Есть местами, да, ровные дороги. Но почему вот эти вот волны, они же не только вчера появились, а появились, я думаю, не один месяц назад. И никто их даже не ремонтирует. Ну, не знаю, может, ждут, вот лето будет, и начнутся ремонт дорог. Посмотрим. Если кто увидит, пишите тоже в комментариях, что зря я ругал дорожников. Начали ремонтировать дороги. В тему про дороги. Вот такие участки попадаются. Это уже второй участок, первый не успел я заснять. Что-то все продавлено, засыто щебенкой. И, короче, едешь как по стиральной доске. Все это стучит, камешки, щебень об днище, об арки, об пороги. Вот так вот. Я думаю, в Японии таких дорог нет. Сколько интересно эта дорога будет длиной в таком состоянии, блин. Это невозможно ехать. Конец. Короче, не знаю сколько, метров 500-600, наверное, был участок. Первый участок, наверное, метров 300 был такой. Что я и боялся. Пошел снег. Да такой, блин. Снег только начался. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Это может там уже сугроб по колено, блин. Вот понадеялся на теплую погоду.
светило солнышко, не было никакого намека ни на дождя, ни на дождь, ни на снег. Ну да, был в стороне там тучи. Ну что ж, получается, эти тучи пришли сюда. Ладно, едем дальше, посмотрим, что. Проехал всего 5 километров, где пошел снег. Прям сильный-сильный пошел он. Ну, 5 километров проехал. И смотрите, опять небо, тучки раздвинулись. И выглянуло солнышко. Но никакого снега, ни дождя здесь уже нет. Правда, вдалеке вон еще стоит тучи, но я не думаю, что там что-то будет. Температура, когда шел снег, была плюс 4. А сейчас стало плюс 6. Время 2:30 дня. Я пообедал, заезжал в кафе «Маяк». Но что-то он меня не впечатлил. У Николая мне вчера понравилось больше. Это недаром 90% водителей заезжают туда, к Николаю. И сервис обслуживания у него очень мне понравился. И выбор меню, ну не знаю, «Маяк» почему-то меня не впечатлил. Ну а где останавливаетесь вы? Напишите мне в комментариях, мне тоже очень интересно. Может быть, на следующий год опять поеду, продам все-таки танка, поднакоплю денег, продам танка и куплю что-нибудь помощнее. Погода вроде бы наладилась. Тучи разогнало. Солнышко вышло. Вот сооружение. Но я думаю, для того, чтобы вот эта насыпь, вот эти камни, это на дорогу не засыпало дорогу. Загадочные природные явления, что-то не пойму. То ли это осадки такие, то ли это что-то жгут. Туман какой-то, да. Время 7 час вечера. Нет, это 6. Или 7. Ну вот, утро, начался 4-й день перегона. Если в первый день я проехал 300 километров, на второй день 1700, вчера я проехал 1600, и сегодня я спал всю ночь. Лег я где-то около 11, может быть, впереди камера на разметку. Может быть, в 12 часу ночи, и проснулся в 6 часов, то есть спал прям всю ночь. Обычно я 2-3 часа посплю и выезжаю ночью, а потом днем опять начинаю зевать и спать хочется, и приходится останавливаться, отдыхать. Поэтому я решил сегодня сменить тактику. Поспал всю ночь, ну и буду пробовать пытаться ехать весь день, чтобы остановиться только на обед, ну там в туалет на какие-то нужды. Ну и посмотрим, сколько я сегодня проеду. До Иркутска у нас осталось
километров 50. С братом вчера разговаривал, он говорил, это вчера или позавчера там выпал снег в Иркутске, вроде гололедица. Ну, посмотрим, погода вообще меняется очень быстро. Может быть, и выпасть снег, а через 2 часа он растает, а может наоборот. Все было сухо, а потом за одну ночь навалило снега. Так что там происходит, я не знаю. Интернет МТС, это симки, это вообще всю дорогу здесь это не ловит. Наверное, только в Владивостоке ловил, и то уж не помню. А в дороге лучше перейти. Вот у меня вторая симка есть, а Мегафон. Вот Мегафон более-менее еще везде, ну не везде ловит, но в некоторых местах, в большинстве он ловит. Так что МТС лучше не брать с собой в дорогу, от него никакой пользы нет. Ночевал в машине, спал. Раскладываю пассажирское сиденье. Ну, я его как разложил в первую ночь. Так оно у меня в разложенном его состоянии, так и еду с ним. У меня есть спальный мешок. Сегодня я залез в спальный мешок. Хорошо, тепло в нем. Даже этой ночью я машину сегодня не прогревал. Как приехал, выключил зажигание, одел на голову шапочку, термобелье, спальный мешочек и проспал до утра. Температура сейчас показывает +6, а вот вечером, когда я приехал на ночевку, ночевал около какого-то кафе, название не помню, это на стоянку заехал, ночевал в машине. Вот, там было +4 градуса. Ну, машина, конечно, была нагретая. Ну, под утро, конечно, остыла, но нормально спал. Если было бы тепло, я бы, может, и до обеда провалялся бы, проспал бы. А так, это под утро, наверное, может быть, и проснулся из-за того, что стало прохладненько. Ну и уж и в путь надо ехать. Это 7-й час был. На небе у нас такие тучки. С правой стороны вот такие возвышенности. Каменистые. Такие огромные камни. Если, конечно, полетят они запросто, блин, всю машину изуродуют. Да и такие глыбы. До Иркутска 494 километра.
обещает ничего хорошего. Что-то все затянуто облаками, тучами. Вот заправка Роснефть. Но я заправился вчера и, наверное, проехал только 50 километров и на ночлег. И то, когда заправлялся, говорю, на 1800. Ну, думал, влезть. И, там на 40 рублей даже не уместилось. Я даже не стал подходить к оператору. Ну, ладно. Улан-Удэ, 40 километров до Улан-Удэ. До Иркутска 400 с лишним. Так, ну у нас по плану сегодня Иркутск. Ну а дальше как получится. Не буду загадывать. Вчера тоже я загадал, что 1700 проеду. В итоге проехал 1600. Ну на 100 километров меньше. Ну ничего страшного. Надо вообще-то ехать в свое удовольствие, а не как запланировал. Ну устал. Надо останавливаться, отдыхать. Вот эти 100 километров, которые я вчера запланировал и не доехал, ну роли по факту никакого не играет. В реальности смотришь на эти горы, действительно они высокие. Блин, чуть ли не километр. А на камеру это снимаю и смотрю вот на экран. Блин, ну они кажутся маленькие такие. А на самом деле, ребята, они высокие. Видеотехника не передает всю мощь и красоту. Река какая-то там в низине текет. О, красота. Во льду еще. Пищит выход с разметки. Здесь такая функция есть. Когда разметку пересекаешь, машина издает сигнализирующий звук, что вы выходите из своей полосы. Проезжаю очередную деревеньку, которая расположена вдоль дороги в Бурятии. И вот смотрите, впереди горы, вот ехал там легковушка, сам последний впереди фура. И вот на фоне этих гор, какие они маленькие. То есть хочу показать, какая высота у этих гор. Я думаю, наверное, километр, наверное, точно есть, а то и может быть и больше.
себя или на заказ. Хорошая машинка, изначально тоже хотел такую, но мои финансовые возможности не позволяют это сделать, поэтому пришлось. У меня выбор был небольшой: Пассик, Витц, Nissan Note, ну и вот Toyota Tank или Suzuki Solio. Долго выбирал, или Toyota Tank, или Suzuki Solio. У каждой модели есть свои плюсы и минусы. У Solio движок, конечно, получше, у него 1.2, но габарит у нее поменьше, она и поуже, и по длине поменьше. И все-таки я выбрал Toyota. Ну а что, может быть, в следующий раз куплю себе Suzuki Solio, или будут деньги, куплю что-нибудь помощней, типа Honda Freed, которая вот мне тоже очень нравится. Toyota Sienta, почти аналог Honda Freed по габаритам, почти такая же трансформация салона. Также они есть и семиместные. Вот они, блин, так красиво. Еще они освещаются вот лучами солнца из-под туч. Вообще супер. Стоянка дальнобойщиков. Впереди что-то все темное. Может, действительно там снег валит. Здесь солнышко было, а там все черное. В сторону Иркутска все черное висит. Что ж ты, Иркутск, меня так встречаешь? Хотя посмотрим, до Иркутска 460 километров. Может быть, там пока подъедем, солнышко будет. Это не надо расстраиваться раньше времени. Заехал в Улан-Удэ. Навигатор так ведет. Советский район города Улан-Удэ. Ну, видать, да, в каждом городе, когда въезжаешь в город, это не сразу, конечно, высотки-то появляются. Но вот есть такие надземные переходы. У нас в Пензе даже такого нет. Просто нефть. Через 1 километр 500 метров держитесь левой полосы. Впереди опасный участок. Ну вот сейчас эта дорога уйдет налево. Сам город не будем заезжать. Ну и так как бы в городе мы считаемся, но это пригород. Да, Toyota Tank высокая машина, хотя снаружи кажется
небольшой. Вот, но сидишь, это высоко здесь. Вот эти вот легковушки по сравнению с танком в 2 раза меньше. Такое пасмурное утро, проехал Улан-Удэ, и смотрите, вот горы, а внизу вон там, не знаю, видно, вот здесь вот сейчас видно, это товарный поезд с цистернами стоит. Впереди камера на разметку. И какой вот этот поезд маленький, прям микро-микро по сравнению вот с этими горами. Я думаю, наверное, высота вот этих гор больше километра. Камера не передает, но они действительно огромные. Это моросит мелкий дождь, поэтому дорога скользкая. Впереди камера на разметку. Скорость где-то 80-90 пока держу. Ну пока вот населенные пункты особо не разгонишься, да и дождь не позволяет. Ашурково. Деревня Ашурково. Обнулил расход, наверное, километров 10 назад. Это сейчас моментальный показывает. А средний расход уже показывал 18-19 километров на 1 литр. Машина, конечно, для города самое то. Расход там будет от 4,5 до 5,5 литров. Поскольку я перед покупкой смотрел отзывы, видел отзывы на форуме Drive 2, там общался. Говорят, ребят все рассказывали, по городу в среднем около 5 литров. Плюс-минус, как вы ездите. Машинка для города очень экономичная. По трассе, да, у нее большая парусность, но все равно около 6 литров. Вот за всю поездку, конечно, я потом сделаю такой отчетик, сколько бензина ушло, какой расход. Дождик, кстати, начал увеличиваться. Посильнее пошел. А куда нам торопиться? 80 нормально, 80-90 нормальная скорость будет. Опять горы. Есть пока не хочется. Поближе к обеду, может, часов 11 где-нибудь остановлюсь. По обеду я обычно обед и первый, второй и третий. С собой взял маленький термос. Ну вот это вчера наливал, это в кафе, в него кипяток. Есть у меня несколько, там 10 что ли, 15 пакетиков чая с собой взял. В кафе пообедал, а потом вечером перед сном. И в кафе, когда обедаешь, еще заказываешь там к чаю 2 булочки. Вот одну я там съедаю, а вторую булочку уже с термосом. В термосе чай. И вот вечером перед сном ужинаю, так сказать. Нет, никакого голода не испытываю. Кафешек по дороге очень много. Так что продолжаю путь дальше. Так, ручей Гремячий, но это мост, сейчас проезжаю. А вот река какая-то большая. Не знаю как, вот впереди железнодорожный мост с правой стороны. Смотрите, вот поезд стоит у подножия гор.
какой он маленький по сравнению вот с этими горами. Может, не горами, а горами, правильно. Река вся во льду. А сегодня 6 апреля 24 года. У нас в Пензе уже все реки вскрылись. На озерах только лед стоит. Красота! Так, дождик вроде бы прекратился. Ну, пасмурно. Так, вот моментальный расход. Так, сейчас переведу на средний. Вот в Улан-Удэ. Блин. А, вот, сфокусировался. Улан-Удэ, короче, обнулял. Вот, блин, не знаю, как видно или не видно. В общем, 19,5 литров от Улан-Удэ вот обнулял. Вот сейчас показывает 19,5 литров. Ну, я проехал все, километров 20, наверное. Ну и скорость у меня вот так, там по городу немножко, 70, 80, 90 такая была. Утром, когда встал, выходил из машины, ветерок был, ну, такой умеренный, можно сказать, но не как вчера, ураганный. Вчера вот действительно я на заправку вечером заправлялся, я думал, меня унесет, и машина прямо ходуном ходит, ее ветром просто вот мотает, такой ветер бешеный был. Очередная кафешка. Спасибо, но я и пока есть хочу. Ну вот, проехал сам в утро, уже километров 100. Дождь идет, не прекращается. Такой средненький дождь. Температура то плюс 4, то плюс 5 градусов. Но главное, чтобы на минус не потянуло, а то на дороге будет тогда каток. Заправок после Улан-Удэ много. И Роснефть попадается, ННК. Много заправок. Вот с этим проблем нет никаких. Цены на Роснефть смотрел 95, 54, 35.
А вот вчера заправлялся сколько? 2 раза. Это, по-моему, какой там Забайкальский край. Есть такая заправка Oil Market. Там 95-й стоил Камера на разметку. 67 рублей почти что. Ну, вот такие цены у нас в России. В одном городе так, в другом так. Не знаю, с чем это связано. Ну, и под горами еще снег лежит, видать, там. И это зимой было очень большие сугробы, что до сих пор не растает. Вот с этой стороны, где поле, уже снега нет, все растаяло. Обычная картина для нашей России. Разрушенные фермы. Везде, вот сколько городов я проехал, везде такая картина. И у нас даже в Пензенской области, ну, какие-то крупные свинарники от холдингов построили. А вот бывшие вот эти фермы, которые были в деревнях, в селах, ведь в каждой деревне была ферма. Вот эти фермы все разрушенные, их уже давно все разобрали. А восстанавливать ничего не восстанавливается. Четвертый день в этой машинке. Вот перед покупкой думал, ну как буду при обгоне, там вроде правый руль. Вот как сел в первый день, никаких проблем не испытал. Единственное, вот эта вот мелочь, то, что поворотники с другой стороны, и несколько раз у меня получалось так, что хочу показать, что поворачиваю куда-то там направо или налево, а включаю дворники. Вот это прям, вот это было у меня. А насчет обгонов, легковушка, если впереди едет, с ней вообще проблем нет никаких. Вот за фурой, да, немножко не видно, но не надо к ним близко тоже прижиматься. Издалека посмотрели, ну как издалека, когда остается метров 20-25. Посмотрели, ага, нет ничего, и все, пошли на обгон, вообще проблем нет с этим. Ну, чуть побольше будет вот хорошая погода, остановлюсь, ну, расскажу о машинке так вот, ну, конечно, вскользь. Потом я выпущу обзор этой машинки со всеми ее размерами, там, с габаритами, и хочу по салону рулеточкой пройтись, посмотреть, какой объем багажника, там, длина, высота, потому что такая информация в интернете скудная, в основном так габариты машины только и все. А мне вот интересно, сколько, например, при сложных задних сиденьях будет длина багажника, например, до передних сидений, и в разных вариациях поближе сиденье поставить или наоборот подальше от руля. Пройдусь, все покажу.